с этого начинается наш полет. Вот с этих вот криков. Из Аликанте мы отправились в очередную интересную поездку. Время в пути на самолете заняло у нас около часа 40 минут. И вот мы уже добрались до пункта нашего назначения города Лиссабон. Сели в такси и с ветерком доехали до отеля. По дороге мы успели даже полюбоваться красивыми окрестностями, а в отеле нас быстро заселили, и все прошло очень удобно. Ну, а утром мы вкусно позавтракали в отеле и пошли немного порелаксировать на верхний этаж. Там оказался бассейн с потрясающим видом на город. Мы поплавали, позагорали, полюбовались панорамой. Лиссабон с высоты смотрится совсем по-другому. А затем мы решили отправиться по музеям. Что ж, всем привет, дорогие друзья! Вы по-прежнему на нашем канале «Мы в Испании». Мы находимся в очень интересном месте, в очередной поездке. Я не буду долго тянуть, я скажу сразу, это у нас Португалия, город Лиссабон, столица Португалии. Достаточно старый, наверное, исторически интересный город. Что-то интересное мы вам покажем. А здесь есть музеи. Вообще, на первый взгляд, у меня уже есть кое-какие впечатления, то есть у меня сложилось определенное впечатление от города, от поездки, от инфраструктуры. Но я все вам расскажу по порядку. Сейчас мы пойдем в музей, интересный музей, музей национального искусства древнего. Что-то, может быть, покажем. И вообще покажем какие-то места. Сразу говорю, что очень своеобразные впечатления после Испании. Немножко чувствуется другое абсолютно контраст. Кто бывал в Португалии, пишите, какие у вас впечатления. Ну и пойдемте смотреть этот город, новая страна. Мы здесь уже бывали, но не в этом городе, а в других городах. Немножко все по-другому. Пойдемте открывать для себя новую страну, новый город. Это Лиссабон. Ну что, всем известно, что Лиссабон — это один из старейших городов Европы, что мы и видим. Здесь узкие улочки, старые трамваи, очень много автомобилей таких 30-х годов, которые катают туристов. То есть, смотрите, какая мостовая, да? Да, то есть такое ощущение, что ты переместился в прошлое. Очень интересно. Липы приятно пахнут. Вот такие всякие фонтаны, здания. Мы с вами, наверное, много чего интересного увидим. Ну, пойдемте вперед. Вперед. Вход в Музей древнего искусства в Лиссабоне бесплатный для постоянной экспозиции. Первое, что бросается в глаза, это залы с декоративным искусством. Там можно увидеть мебель 16-17 веков из португальской Индии, а в частности инкрустированные комоды, шкафы, столы и стулья с резьбой и металлизацией. Особенно интересны предметы из коллекции Arte de Expansio, мебель из Гоа и Макао, а также восточные декоративные вещи. Первый этаж – это все, что привозили мореплаватели, как мы поняли, из Индии, Китая. Мебель, какие-то красивые фарфоровые китайские вазы. А здесь уже скульптура и художественная живопись, картины португальских мастеров. Вход бесплатный, да, Алексей? Да. Так что вот, посещая Лиссабон, не забывайте посещать такие музеи. На втором этаже музея залы с фарфором, зеркалами, вазами, мебелью. Все выглядит очень изысканно и хорошо сохранилось. В целом прогулка по музею может занять от 1,5 до 2 часов, если смотреть внимательно и не спеша.
Да, хочу первые впечатления сказать. Первые впечатления у нас какие? Нужно носить хорошую обувь здесь. Здесь вот такое вот покрытие. Как это? Плиточки такие, да? Камушки. Но зато, Алексей, скажи, что здесь недорогое такси, доступное. Ну, вот мы от музея до центра, вот у меня сейчас болт 5 евро попросил. 5 евро, 8 евро, 10 евро максимально. По климату, кстати говоря, вот очень сейчас комфортно. Июнь месяц. По транспортной доступности есть таксишки. Таксишки, как мы уже сказали, недорогие, но по качеству ниже, чем в Дубае. То есть автомобильный уровень как бы не очень. Но зато в большом количестве. Но зато в большом количестве. На холмах, видимо, расположен город. Ходить сложно, если нет спортивной обуви. Мы в спортивной обуви. И асфальт так оставляет желать лучшего. Ехали, тряслись в такси. То есть по такси мне не очень. Наверное, мы еще не все испытали. Сегодня только первый день. Но достаточно так. Качество не очень чисто в салонах. Не очень приятный запах. Будем говорить так, что не очень. Но погода, климат очень хороший. Музей очень интересный. Смотрим дальше. Свои впечатления будем вам рассказывать дальше. Сейчас мы приехали зайти и подняться вот в этот лифт, который построен в 1902 году. Учеником Эйфеля, 45 метров, сделан он из чугуна. Открываются туда потрясающие виды. Сейчас стоит очередь. И мы, наверное, туда поднимемся. Так, 6-10 стоит покататься. Можно расплатиться картой прямо здесь, либо наличными. Такой красивый лифт. Старенький, красивый. А сейчас... О, а здесь у нас виден весь город с высоты птичьего полета. Вот такие крыши красивые. Ветерок. Тоже пошел ресторанный такой. Вот, мы поднялись на высоту, я не знаю какую, но сама по себе конструкция 45 метров высотой. И построен этот лифт был в 1902 году, как я уже сказала, для того, чтобы соединить разноуровневые улицы вот этого района. Так как город расположен, можно сказать, на холмах, и достаточно высокие подъемы, такие серьезные. Вот, поэтому, видимо, для удобства сделали вот такой вот лифт классный. Он функционирует и сейчас. Смотрите, какие красивые крыши города, морские пейзажи. В общем, достаточно приятненько. Ну и дальше мы прогуляемся по городу, посмотрим, что здесь есть еще интересного. Я еще вычитала? Я вычитала, что городу Лиссабон более 3200 лет. То есть он старше, чем 3200 лет. То есть он старше Лондона, Парижа
И еще кого? И многих остальных. И многих других городов. То есть ты 3200 лет пережил и финикийцев, и мавров, и вестготов здесь правление. Поэтому он выглядит немножко таким стареньким. Старые улочки мощеные, дома есть такие старые. Но при этом здесь было землетрясение очень сильное в 1755 году. И было цунами, когда волна накрыла, и часть города, много погибло исторических разных раритетных книг, картин, рукописей. И вот, к сожалению, это все было утеряно. Ну, очень много экспонатов, часть была спасено работниками, но вот такая вот история этого города, в том числе и печальные странички есть. А есть вот такие вот интересные исторические всякие остатки зданий. Кафешка наверху, кстати, Я этого. думаю, что половина первого, надо найти место, где пообедать. Продолжим экскурсию. Дальше мы заглянули в Музео де Гвардия Националь Републикана, музей Национальной Республиканской гвардии, расположенный в старом казарменном здании. Там можно увидеть военные и полицейские униформы, исторические оружия, транспорт, связанный с фундаментальными событиями Португалии от основания гвардии в 1911 году до революции 1974 года. Все находится в центре города. Для общего развития мы решили зайти. На улице становится жарко, народу много, все пошли обедать. Мы вот решили пройтись по различным музеям. У нас их в списке сегодня очень много. Кстати, кому тяжело перемещаться, может вот на таком транспорте поехать. Да. Раз, сели, поехали. Так как здесь достаточно большие подъемы есть на улицах, может быть, вверх тяжело идти, поэтому можно вот такую велорикшу или как там, тук-тук, мук-мук, Тук-тук-тур. глю-глю. Вот такие улочки. Шлепаем и смотрим достопримечательности. Давай подведем маленький итог. Мы сейчас перекусили, пообедали. Ну что, ресторанчики, нормальные цены, как у нас, плюс-минус. Что-то дешевле, что-то дороже. Прекрасный бакаляо, как все общеизвестное, что в Португалии всегда на каждый день 365 дней в году 365 рецептов бакаляо. Но бакаляо здесь не ловят. Салатики есть, все салат привозят Цезарь. из Норвегии, запомните. Нет, есть мясо, есть салат Цезарь, кофе такой же, кстати, очень вкусный, с молочком, там, эспрессо, да. Есть вино, вода, сервеса. То есть все есть. Но цены даже, мне показалось, очень хороший ресторан. Кстати, мы вот в центре, красиво оформленный. Многие хотят попасть, тут столики тоже там с резервом. Видимо, он хорошего такого качества, но еда вкусная, действительно. И цены я сравнила с нашим побережьем, чуть ниже даже, да? Ну, на в среднем все включено 25 евро на человека. Да, но это меню Дель Диа, это дороговато для наших расценок побережья, да, но вот отдельные блюда я посмотрела, в принципе, цены или такие, так да. же, или нет, некоторые чуть ниже. Вот, все индивидуально, так что пообедать можно, перекусить, кофе попить тоже, добраться, в общем, все нормально. Берите хорошую обувь, настроение и следите за своими вещами. Вот это, кстати, первый пункт, который всегда предупреждают, что нужно смотреть за своими вещами. Не разевайте рот. Торговые центры, магазинчики, полбир для тех, кому интересно. Вот спускаемся вниз. Вот по такому, вот в кроссовках, по такому тротуару. Вот. Вниз нормально, вверх трудновато.
Так, вот какие-то местные, видимо, магазинчики. Кстати, испанский дизайн, испанский магазин. Магазин одежды из Испании. Ну, вот чувства у меня противоречивые. Есть вот хорошие машины Тесла, да, есть дорогие автомобили. Можно, в принципе, легко перемещаться, всякие такие тук-туки, или как их назвать. Но такси, конечно, такие замученные, водители тоже замученные. Все не первой свежести. Кажется, что много таких людей, которые без дома, без денег. Вот. Ну, как в каждой столице мира, наверное. Все одинаково. А вот на этих трамвайчиках, которые с 1930 года в таком виде до сих пор сохранились, даже рекомендуют прокатиться по маршруту, по-моему, вот и есть 28, туристический маршрут. Но только все предупреждают, будьте аккуратны, смотрите за своими вещами. Вот такой вот трамвайчик. Единственное, что пишут, портит эти трамвайчики, это реклама. И об этом говорят с администрации, но пока, видите, реклама еще присутствует, поэтому супер исторический вид не получается из-за этой рекламы. Но он сохраняет, мы так поняли, формы, как в те далекие 20-е или 30-е годы. Ездят по маршруту 28, кстати, сейчас проехал битком набитый. Вот. Вот ну, так вот. Довольно часто он следующий идет. Сейчас он поедет, мы посмотрим. Вот какой он. Вот как-то так. А он там следующий уже идет. И тоже номер 28. Далее мы вышли на площадь Конституции, как я прочитала. И там, на той стороне, есть музей истории. Музей истории Португалии. Наверное, тоже интересно. Возможно, мы зайдем. То есть мы за 2 дня решили изучить Лиссабон практически, ну не весь, но посмотреть что-нибудь интересное. Ну, все туристы идут фотографироваться у надписи Лиссабон, знаете, как любой город, все приходят, встают, фоткаются на фоне этой надписи, но мы туда не пойдем. Это очень так избито, банально. А вот это, я думаю, как раз тот самый 28-й трамвайчик, маршрут. Я вам его уже показывала. Ну и немножечко такие вот виды. Площадь коммерции. Такие здания, такие ресторанчики. На испанском можно слушать? Конечно. Так, 7,5 билет стоит на вход в этот музей. Дали нам также аудиогид. Вот эти билетики мы должны сканировать на вход в каждый зал, я так понимаю, ну или на вход. И он автоматически будет нам рассказывать. У нас на испанском языке. И сейчас мы пойдем в музей и будем слушать, смотреть. Так что все, приятного нам просмотра. Музей истории Лиссабона небольшой, но достаточно интересный. Он рассказывает о становлении города, его развитии от римских времен до наших дней. Здесь можно увидеть макеты, карты, артефакты, иллюстрации землетрясения 1755 года и редкие документы. Прекрасная возможность поизучать испанский язык. Берете аудиогид на испанском, слушайте, все понимаете. Здесь, кстати, специями пахнет. Рассказывают про эту тему как раз, и запах специй идет, да? Чувствуешь? Все, что привозили сюда, и аромат. Все, что привозили, да, из Индии. Куркуму, что еще привозили? Слонов. Куркуму, слонов, да. Кофе, пимиентос.
Очками, да? У нас лифт работает от очков солнечных. Марки Boss. Hugo Boss. Кажется, в нашем отеле есть бассейн с прекрасным видом на океан. Ух ты! Ну что, обкатали мы бассейн. Достаточно хорошая температура. Водичка приятная. Вот тем более вода, с видом. Да, с видом вот. Вот такой красивый вид. Извините за тавтологию, вообще просто шикарно. Вышли прогуляться по модному району в вечернее время. Смотрите, это тоже отельчик. Вот этот район, он более такой современный. Район небоскребов. Вот это что у нас за здание, Алексей? Вокзал, автовокзал, да, нам водитель такси сказал. И, кстати, водитель такси сказал, что действительно на туристическом маршруте 28 в старом городе будьте аккуратны, там периодически подворовывают зазевавшихся туристов. Вот, кстати, спортзал, кто-то ходит. В общем, надо быть очень... Да, велосипедов очень много, самокаты, но надо быть, конечно, очень внимательными, потому что пока туристы вот так вот видео снимают, их потихонечку обворовывают мелкие воришки. Ну, а мы идем рядом здесь торговый центр. Посмотрим, что здесь есть. Кстати, не забывайте в Испании и Португалии, везде в Европе, сортировать мусор. Это очень важно. Очень удобная вот эта дорожка для велосипедов. Вот несмотря ни на что, в Европе много-много таких дорожек. Как в Испании, так и в Португалии. Дорожки для великов. Так, это мы гуляем вечером. Уже хорошо. Кстати, даже в июне вот сейчас вечер, и мы в курточках. Второй день нашего путешествия в Лиссабон. Алексис, да. А ну-ка расскажи нам, куда что? Мы пришли. Все просто. Кто хочет, посещает океанариум, кто хочет телекабину, проезжает по берегу. А мы поедем немножко в другое место. А в какое? Ну, это узнаете дальше. При этом я хочу обратить внимание, что у нас везде вот такая плиточка под ногами, потом мы в кроссах. Некоторые вон бегают с утра уже, спортом занимаются. А там у нас что? Там выставочный центр, который был построен в 1998 году, когда проходила здесь Экспо 1998, кто помнит. Поэтому и отстроили, говорил нам этот самый таксист. Так и говорил, что здесь все новый район. Вот этот новый райончик. К этому Экспо и был построен. Зеленый достаточно, современный, рядом аэропорт. Собственно, вот так вот. В очках видишь? О, точно. Ладненько. Сегодня 30 градусов обещано. Мы уже немножко так принарядились к этому случаю. Закрылись панамками и очками, кремом для загара, от загара, защитным кремом. Некоторые места, плечи, нос, уши. Ты намазал уши? Нет, только нос. Вот. Океанариум здесь же. Синьке прохладно, да, еще. Вот эти кабинки, которые ведут у нас тоже в интересное место. Достаточно безопасные, я прочитала, ну, где-то минут 5. Виды потрясные. В общем, посмотрим сейчас, куда зайдем. Так, вот эта телекабина, Лисбоа, то есть Лиссабон. Здесь надо купить билеты. Сейчас у нас размышления, Ида и Вуэльту надо покупать или там остаться навсегда. Нет, шутка. Ну, то есть вот до той башни, там остаться туда. Если туда обратно 9,50, если только туда 7,50. Вот, сейчас мы размышляем. Алексей пошел приобретать билет. Посмотрим, вам покажем. Смотрите дальше. Надеюсь, что это будет интересно. Сейчас я вам цены покажу. Цены на поездку.
покупаем билет. Туда 7,50, обратно 9,50. Ну, туда-обратно 9,50, туда 7,50. Дети с 3 до 12 5,50. А, бригаду. Как-то так. Купили билет, сейчас пойдем на посадку. Короче, погрузились мы в кабинку. Buen dia. Ah, sí. Sí, sí. Perfecto. Olha, 1, 2, 3. Só mais uma. 1, 2, 3. Obrigada, Gracias, obrigada. Так, нас сфоткали. Мы сфоткали тоже. Дверки сами закрываются. И сейчас мы поедем. Вот такая станция. Кабинки там уже понеслись. О, набираем обороты. Прям полетел. Ой, как высоко. Ух ты. Ой, тут спокойненько, тихо. Да. Такие виды шикардосные. Едем в телекабинке. Классно. Вот там станция осталась. Позади нас. А я думала, ты нас будешь фотографировать. Ну и отсюда открываются красивые виды на город. И нас тоже. Красивые виды на город. Пролетающие мимо кабинки. И самолеты. Небольшое расстояние, достаточно безопасно, все хорошо, классно. А можно просто погулять вот там, вот я так думаю. Кто-то на байдарке плывет, воздух оттуда вот идет. Здесь окошки открыты. Здесь окошки открыты. 640 килограмм держит 8 человек. Монстри сделано. Ветерок так задувает, так классно. Так что Как вот в Дубае Экспо 2020 был. Этот павильон. он очень зеленый, мне показалось. Вот этот очень много липы, акации, вот всякие хвойники, такие как вот у нас в Испании цветущие. Потом цветущие жакаранды сейчас. Ну, так в период цветения жакарант, наверное, и в Испании сейчас такой же. Ну, акация цветет впереди. Акации, запахи такие. Ну, в общем, спится здесь хорошо, воздух хороший, ну, относительно. Зелененькое все, люди счастливые, вон прилетают мимо, сегодня суббота, выходной день, а приземляться мы будем вон туда. Сейчас мы туда приземлимся, откроются дверки, мы выйдем. Прикольно. Ну, такая маленькая поездочка занимает 5 минут, все могут себе позволить это. Детям скидочка, поэтому погружаемся, сейчас откроется дверка. И тормозит. Здесь где-то, наверное, должна открыться дверка. Если не откроется, то руку. Нет, дверки открываются автоматически. Ну вот, вот так вот. Ух, красиво. Мой рапидо. Ой, наши фотки готовы. О. Алексис, а что вот это у нас за высокая башенка? Тоже сейчас пойдем. Пока мы не знаем, да? Интересно, говорят, там хороший вид. Ага. Ну, пойдемте посмотрим. Как-то так. И оказывается, эта башня называется Васко де Гама Тауэр. Кстати, я надеюсь, вы знаете, кто такой Васко де Гама. Мне не нужно это вам рассказывать. Ну, а если не знаете, прочитайте, загуглите, узнайте. Известный португальский мореплаватель. Так что, думаю, может быть, кто-то это помнит, кстати говоря, из уроков школьной географии. Лифчик такой прикольный. Значит, мы поднялись наверх. Высота этой башни, я не посмотрела. 145 метров. 145 метров. Да, здесь есть. Ну, чуть выше, чем в Дубае, да? Бурж-Халифа. Шутка. Здесь есть бар. В каждой стране есть свои. Здесь есть шикарный вид. Можно посмотреть на город с высоты. аттракционы. Птичьего полета, рассмотреть все районы. Вот это одна сторона, кстати, так удобно.
Пойдем по кругу? Да. Интересно, такие окна. Можно полюбоваться, сидя вот на этом удобном диванчике. Да. Если бы она еще вращалась, вот эта макушечка. Здесь все закрыто, здесь зелень, Кондиционер. Приятно. прохладненько. Шикардосно, очень красиво. Со всех сторон город. Вот здесь, кстати, ощущение того, что ты плывешь на корабле. Кругом зелень. Вообще так классно. Здесь диджей в вечернее время. Обычно я всегда говорю в туристических местах, сколько стоит кофе. Алексей мне сказал, 4,50 стоит чашечка кофе с молоком. Дороговато. Но, дорогие друзья, здесь, в Португалии, мы везде вот пробуем в Лиссабоне кофе. Он гораздо вкуснее того, что нам предлагают в Испании. Ну, разве что там два места мы знаем, где вкусный кофе в Испании. Одна кофейня в Бильбао, одна в Картахене. Ну, там, еще у нас есть одна любимая, Вариола Кост. Три кофейни. А здесь твои впечатления по поводу... Не хватает пончиков тамперевских. Да, не хватает. С башни Тампере. Башня, как в Тампере, да, в Финляндии. Там тоже есть кафешечка, там вкусный финский кофе, это у нас в приоритете, и там пышечки. Вредные пышечки, но очень вкусные финские пышечки. Вареница. С вареницей внутри. Ой. Ежевичный. Да, обсыпанной пудрой. Вот, ну а здесь мы сидим на вот таких удобных диванчиках. Виски с колой я не знаю, сколько стоит, а кока-кола тоже 4,50. А у тебя что? Кока-кола. Еще один вопрос, Алексей. Сколько стоит вход на одного человека на эту башню? Вход, подъем и лифт 10 евро с человека. Угу. И времени не ограничено. Мы насладились видами сверху, вот на этой башне, спустились. И здесь шикарная прогулочная набережная, где люди просто гуляют, либо занимаются спортом. Мост Васко де Гама. Идет он далеко-далеко-далеко. По нему можно путешествовать и уехать аж в Испанию. Башня одноименное название носит. Набережная не знаю. А мы идем в музей, который немножко будет рассказывать о немножко печальной страничке города Лиссабона. Ну и мы должны знать историю, раз мы в этом городе, поэтому мы идем узнать ее из первых рук, как говорится. Это, оказывается, у нас город наук. Алексей сказал, да? Да. Ну, детям посмотреть. Ну, интерактивное, наверное, что-то, да? Угу. Так что, кто с детьми имеете в виду, а также тот, кто использует велосипеды, также можно подремонтировать свой тут велик. Очень удобная такая станция для бисиклета. Таксишки. Наш фонтанчик. 25 градусов. О! Музей землетрясения. Смотрим различные экспонаты. Вот. Землетрясение за последние 24 часа.
кстати, ну, интерактивно все. 30 евро вход с человека, и мы можем погрузиться в эту атмосферу. Землетрясение 1755 года в Лиссабоне, оно было самое мощное и разрушительное землетрясение в истории Европы. В столице погибли десятки тысяч человек, город был почти полностью уничтожен. Потом над городом нависли гигантские цунами, пожар, разруха. И этот музей подробно рассказывает не только о самой вот этой катастрофе, но и вообще о природе землетрясения, плитах, волнах и последствиях. Все наглядно и познавательно. Можно выбрать язык: португальский, английский, испанский или французский. Послушайте информацию. Очень богатый город. А это вот церковь, где собрались люди в день землетрясения. И было очень, ну вот была она разрушена, много пострадавших. И сейчас, видимо, они все это дело здесь сымитировали в этом музее, чтобы показать, как все это было в день такой вот трагичный для Лиссабона. Нам удастся присесть? Сейчас мы сюда присядем. Кто ты знаешь? В общем, мы сидим в церкви. Сейчас будет землетрясение. Ждем. У нас красивенький исторический район Белем. Здесь мы сходили как раз в музей землетрясения, вышли на улицу. Так, мы решили пройтись немножко по району, который называется Белем. Здесь, кстати, есть еще вот музей машин. Очень красивый парк. Вообще зеленый город Лиссабон. Исторический, зеленый. Много, наверное, интересного. Не все мы знаем. Кто знает, подписывайте, пишите. Если кто-то живет, пишите свои советы, что еще здесь посмотреть. Смотрите, здесь очень красиво, разные цветы. Приятненько очень, когда жарко, в тени отдохнуть. Очень красивый зеленый городок. Даже чем-то напоминает мне летний сад, наверное, вот этими вазочками. Ролик у нас получится, Алексей, наверное, очень длинный, но Мы его сделаем. содержательный, надеюсь. Передающий все наши впечатления. Можно отдохнуть на скамеечках. Прикольно. Такое ощущение. Кстати, сейчас мы проходим мимо президентского дворца в районе Белем. О нем нам рассказала местная жительница. Он выглядит просто, но именно здесь находится официальная резиденция президента Португалии. А рядом красивые сады и караул у входа. Мы видели в музее, кстати говоря, помнишь, да? А это великолепное здание у нас монастырь Жеронимуш. Мы посмотрели на Google Maps. И, кстати, ну, написано, что он в готическом или позднеготическом стиле выполнен. И тут есть археологический музей, как вычитали мы, и музей морской, по-моему. Мы туда, конечно, не пойдем, но вот я хотела вам показать атмосферу этого райончика, то, что здесь имеется. Вот такие красивые здания.
чтобы прочувствовать атмосферу этого замечательного города, мы решили прокатиться на такой повозке с такой замечательной лошадкой. Стоит это 5 евро с человека. Тоже проезжаем по этому району Белем, наверное, да? Кстати, я обратила внимание, что вот здесь ходят туристические группы с зонтиками, много из азиатских стран также. Поэтому район Белем нам вчера говорил таксист, что это очень милый, красивый, зеленый райончик. Вот купили мы водички, бутылочка стоит 1 евро. Все тут начинается с 1 еврика. Ждем, когда тут еще сядет хотя бы несколько человек. Прокатимся по району Белем. А здесь сегодня, я так понимаю, бегали, да, спортивный праздник, спонсор Lidl. В общем, как-то так. Как-то так. Туристов очень много сейчас. Жарковато. Лесница, пастелерия. Знаменитая. Очередь стоит. Ой, смотри мне. Очередь, как в этом, в Вене. Ага. В общем, шли, увидели огромную очередь, наверное, что-то там выбросили. Стали в очередь. Может, что полезное. Знаменитая кафетерия Белем. И там какие-то пироженки знаменитые. Ну, это, как всегда, легенда. Вот, и кофе. Но хочется же постоять. Венцы стояли. Ой, Вене, да. Стоять тут, Точно. Как Алексей сказал, меню для тех, кто хочет похудеть. Ну что, это у нас не просто кафешка, это известная с 1837 года. И здесь готовят известные разные пироженки. Пастель де Белем. Вот он, кстати, называется пастель де Белем. Рекомендуют его попробовать. В общем, это не просто кафешка забежать. Это знаменитая, которая давно уже существует. Именно в этом здании. А куда идти-то? В общем, все хорошо. Но чтобы сесть за стол, нужно пройти большой квест. На самом деле места очень много. Места много, но... Вот места очень много. Но квест нужно пройти страшный. Столики убирать не успевают. Народ это все быстро садится. Здесь можно сосканировать меню. Да, вы можете посмотреть. Сейчас мы тоже сосканируем. Ну, в общем, вот территория. Большое-большое пространство. Ну, как-то так. Сейчас будем пробовать что-нибудь. Смотрите, какую красоту нам принесли. Вот это Алексей. Смотрите, какую красоту нам принесли. Это кофеек, который мы заказывали. Вот это вот фирменная их пироженка. Ну, разные тут вкусняшки. Это можно посыпать вот так вот немножко сахарной пудрой. Сейчас меня осудят те, кто не любит сладкое. А это еще обязательно рекомендуют коричкой посыпать. Вот. Ну, можно все пироженки так посыпать. В общем, приятного нам аппетита. Кстати, по ценам стоит достаточно приемлемо. Нам также сказали, что с утра поменьше народу. Нам очень понравилось, очень вкусный. Мы рекомендуем вот это вот пирожное, пастель де Белем. Ну и мы взяли с собой коробочку попить дома, как говорится, чай с этими пирожниками. И нам корицу и сладкую пудру тоже положили в коробочку. Смотрите, какая красота. Красиво. 1837 года. Вот они, эти пироженки. Так что
Будучи в Лиссабоне, обязательно зайдите, даже если вы на диете. Все равно. Какая красота. Ну что, третий день нашего путешествия. Мы выселяемся и еще поедем в одно замечательное место. Ну как же приехать в какой-то новый город, да, и не посетить, например, Королевский дворец. Решили это дело оставить именно на сегодня. Так что сегодня мы, наверное, посетим Королевский дворец. Итак, дорогие друзья, на окраине исторического центра Лиссабона размещается вот этот дворец, который называется Паласио Националь де Аджуда. Аджуда – королевская мечта, так и недостроенная, не доведенная до конца. Но зато сюда можно зайти, посетить и посмотреть, что мы делаем в третий день нашего приезда. Построен он в 19 веке, и это официальная королевская резиденция после разрушительного землетрясения 1755 года. Такие красивые достопримечательности. Приехали мы на такси. Такси здесь доступное. Из нашего отеля сколько у нас сегодня составила стоимость такси? 13 евро. 13 евро. Очень удобно, кстати, перемещаться на таксишках. И мы, наверное, сейчас сюда зайдем. Посмотрим. Говорят, здесь интересная, богатая коллекция. Фарфор, всякие гравюры, шпалеры, хрустальные светильники, красивые потолки. Зайдем посмотрим. Вход здесь с 10 до 18 работает. Но я читала, что лучше покупать билеты на сайте. Но мы пришли просто непосредственно зайти и купить. Постоим немножко в очереди. Ну, ничего страшного. Я думаю, это нормально. Так еще я прочитала, что он недостроен, и его называют самый элегантный недострой Лиссабона. Мы прогулялись по Королевскому дворцу. Место впечатляющее, хоть и недостроенное. Из 4 запланированных крыльев возведены только 2. Экскурсия в свободном темпе занимает 1,5-2 часа. Успеваешь рассмотреть все не спеша. Мы прошли по залам 2 этажей. Начали с зала ВАЗ, затем заглянули в зал ожидания, где когда-то гости ждали приема у короля. Также поразила нас розовая комната Марии Пии, оформленная с использованием мейсоновского фарфора. Мебель, детали интерьера – все очень изящное. Потом тронный зал, убранство роскошное, дух захватывает. И зал-гостиная, где в 1957 году принимали королеву Елизавету II. В целом, множество залов, каждый со своим характером и историей. Это настоящий архитектурный и культурный срез эпохи. Все, посетили мы музей, и рядом с Национальным королевским музеем находится интересная башня. Что в ней интересного, Алексей? Ну, интересно то, что она сохранилась после землетрясения 1755 года. Да, она была частью старой приходской церкви Аджуды, которая сильно пострадала от землетрясения. И в результате осталась в основном эта башня. Все приходят, ее и фоткают. Ну да, после такого землетрясения 9 баллов выдержать. А служила она колокольней для церкви, которая была духовным центром района Аджуда. Сегодня у нас 31 градус, стало так жарко. Мы сегодня уезжаем к себе домой, улетаем. Но перед этим еще вот немножечко путешествуем, смотрим разные достопримечательности. Но в основном сидим в тенечке, потому что жарко, душно, просто неимоверно. Жара пришла в Португалию, 31 градус. Летом, когда будете путешествовать, имейте в виду, что здесь нужно иметь панамку
воду, ну и так далее. Хорошая обувь. А посмотреть здесь действительно реально много можно интересного. Несмотря на то, что первое впечатление кажется, что такой он, ну, такой противоречивый город, но, в принципе, через 2-3 дня уже начинаешь проникаться его историей, культурой, особенностью. Понимаешь, проникаешь. В принципе, можно приезжать сюда, путешествовать. Есть что посмотреть. Не все мы увидели. Прекрасные пригороды, океан. Но это все в следующий раз. Смотрите, а с этой стороны музей, вернее, господи, Королевский дворец выглядит вот подобным образом. Ну, это же современное такое. Из чего, да, вот Алексей предположил, что это вот так вот они отливают, делают более современный, то есть, ну, достраивают или что-то такое. Это вот как раз те покои, где мы ходили, там 1-2 этаж. И вышли мы вот на такую замечательную улицу, которая в тени жакаранды. У нас в Испании тоже такие есть деревья, они цветут сейчас. Вот это вот, я называю ее сиренью испанской. Это деревья жакаранды. И мы пойдем, наверное, вот туда вниз, куда идут все и местные, и туристы. Приятно идти в тенечке. Алексей, 31 градус, поэтому мы прячемся в тень. Такая у нас интересная поездка. Вот такие традиционные у них по всему Лиссабону вот такие покрытия тротуаров. И это, видимо, национальное что-то у них, так исторически сложилось. Достаточно чистый город, не пахнет никакими каками. Все убирают за собачками. Ботанический сад. Да, он очень красивый. 2 евро. Вход взрослых. 1 студентам, 5 семьей, 2 взрослых и 1 или 3 детей до 18 лет. Работает с 10 до 17. Ну вот, я вам показала. Тоже можно посетить. Ботанический сад, все в пешей доступности. Вот от Королевского дворца можно купить билетики и зайти. 70 центов стоит вода. Сейчас я вам покажу, какая красота в этом ботаническом саду. И скажу первый плюс, который, мне кажется, есть в городе Лиссабон. Во-первых, здесь очень зелено, на мой взгляд. Есть различные хардины, парки, много деревьев красивых, липы, красивые акации, которые создают не только тень в этом городе в период жары, но еще и приятные пахнут, приятный аромат. Жакаранды. В общем, очень много деревьев, зеленых таких зон, насаждений, есть фонтаны, есть красивые цветы. Вот первый огромный плюс, который я увидела, это зелень, наверное. Я бы сказала, что это зеленый город, плюс близость к воде создает некое такое приятное ощущение погодное и ветреность. Вот что мне еще нравится, это ветер. Он присутствует, он не сильный, он не сшибает с ног, но создает некое движение воздуха, да, и немножко приятно ощущать вот этот ветерок, потому что у нас на побережье бывает в Испании застой воздуха, становится очень жарко, душно, а здесь приятно, что вот эти 2 вещи сочетаются в этом замечательном городе. Ну что, вышли из ботанического сада, который хотелось бы, чтобы был немножечко получше. Смотрите, какие домики. Национальная плиточка. Весь дом такой в плитке. Азулехос. Очень красиво. Так, немножко перекусываем в итальянской сегодня, в итальянском ресторанчике перед поездкой уже домой. Сегодня очень много интересного мы посмотрели. Вообще в Лиссабоне много интересного, можно тут много говорить разного. Вот, интересный дворец королевский, да? Сегодня жарко было, 37 градусов. Сегодня было очень жарко, очень тяжело. Мы заходили много, покупали холодной воды, делали остановки в хардинах.
Вот, сейчас немножко едим рисотто и прочее, пьем водичку. Вкус Италии немножко в Португалии пробуем. Дальше будем двигаться уже, ну, в сторону аэропорта. Может быть, там еще немножечко что-нибудь вам покажу. Ну и вот такой у нас получился замечательный трехдневный отдых. Такое прекрасное местечко. Ну что, вот так битком забитый аэропорт Лиссабона. На этой ноте мы заканчиваем свою поездку.